сохраняется отступный пропеллер. Осторожно. Уважаемые пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Ленина. Осторожно, дверь зачиняется. Подступный пропеллер. Теплоцентраль. Я водитель я говорю, по карточке, это приколист. Говорит, вон до остановки правый рог, иди в ларек. Я, короче, в ларек, там, слушай, по карточке терминал, второй. Я такой, слушай, когда есть уже там? Или, говорит, иди во второй. Я говорю, ты даже все ждал, стоял и все ждал. Второй пошел, видишь, нормальный клуб своего. А где они?
Придумок Я вообще не загоняю. Теплоцентраль. Осторожно, дело зачиняется. Наступный придумок. Музей чугуночной техники. Придумок. Музей чугуночной техники. У нас Осторожно, дело зачиняется. Наступный придумок. Крепость. даже квартира, надо ей заниматься. Она заказала и с работы 400. Придумок. Крепость. Да. Ой, постирал потом что-то еще. А Света хочет, чтобы вообще какой-то типа шкаф сделанный, ну, собственно, лично. И она хочет эту стену убрать, прям до шкафа. И Осторожно, сделать. дело зачиняется. Наступный придумок. Если убрать, то не имеет Зубачева. Улица Зубашова названа у гонор капитана, наместника командира 44-го стрелкового полка Івана Миколаевича Зубачова. Іван Миколаевич – один з керівників оборони Брестської крепості. Раненым трапив в полон. Загинув 24 липня 1944 года у німецькому концлагері Хамельбург. Материк, это что, вот даже под камерой посмотреть, смотрел вам, не там плохо. Какая разница, все равно будет одинаково. То эти, смотри. Можно купить даже такую, знаешь, двойную, один так лежит. Я смотрел эти кабинки, тоже что-то тоже перехотел. Придумок. Зубачева. А, может такой старый. Осторожно, дело зачиняется. Наступный придумок. Колледж Ганьту.
Притулок коледж Багань. Мне надо по рублю, рублей 20. Будет у вас? По рублю надо, по 2. Рублей 20. 20 рублей. Ну давай 15. Поехали, а то тебе это, время. Время, я говорю, езжай. Я там выйду. Осторожно, двери зачиняются. Наступный притулок. Брест заходний. Концевый припинок. Уважаемые пассажиры, в целях профилактики коронавирусной инфекции COVID-19 используйте маски, перчатки и антисептики. Правильно все правильно. Смотри на дорогу, будь внимателен. Притулок. Брест заходний. Концевый припинок.
Порятунок. Коледж ганьбу. Осторожно, двери зачиняются. Наступный пропорок. Зубачова. Двери зачиняются. Наступный пропорок. Крепость. Уважаемые пассажиры, в целях профилактики коронавирусной инфекции COVID-19 используйте маски, перчатки и антисептики.
Музей чугуночной техники. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Позе, который на ТикТоке пишет. Конечно, но слушай. Прибор. Музей чугуночной техники. Прибор. Теплоцентраль.